Ну, сейчас. Темный туннель, грохот колес, запах смерти. Так начался наш путь в Д-6. Мы приближались к цели с каждой секундой. Если верить карте, в Д-6 ведут несколько путей. И ближайший к нам через Киевскую. Попробуем пробраться этой дорогой. Киевская? Я про эту станцию нехорошие вещи слышал. За Киевской раньше была еще станция Парк Победы. Была война, и киевляне завалили туннель к парку. Ходят слухи, что люди с парка не погибли, но и людьми быть перестали. И еще там видели какую-то хрень. Что-то вроде тумана. Ерунда полная. Разумеется. Кто в такое поверит? Володя в этих туннелях всю свою семью потерял. И не помнит, как это случилось. Что случилось? Артем! Эй, с Артемом что-то творится! Артем! Иди вперед. Очнись, Артем! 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 Давай еще на шатыря. Давай! Очнись, Артем! Очнись! Слава богу, он приходит в себя. Убери свет, ты его слепишь. Артем, все в порядке? Дьявол тебя дери, ну ты нас и напугал. Что это было? Ты можешь встать на ноги? Мы приближаемся. Вот и гермозатворы. Отлично. Тормози. Черт, у меня от этого места мурашки по коже. Боря, проверь ворота. Пульт управления разнесен в щепки. Все провода перерезаны. Я знал, что не может у нас выйти все так гладко. Володя, доставай инструмент. Будем открывать гермозатвор. Артем, стой здесь и прикрывай нас с тыла. Тут всякое может случиться. Поглядывайте за тылом, ребята. Так, Володя, найди схему первого блока. Ульман, глянь сюда. Сначала мы должны соединить провода, а потом по моему сигналу врубить выключатели. Понял? Здесь что-то есть. 3А на 2D. Что-то к нам приближается. Забей! Упыри! Похоже, что-то гонит. На пулемет! Ну хотя бы сдохну в бою. Огонь! Все сделано. На D. Давай еще один.
рядом! Вот дрянь! Давай, давай! Трубы! Получилось! Готово! Ворота открываются! Быстрей же! Давай, давай! Сейчас накроет! Сука! Не заводится! Она не заводится! Давайте, ребята, мы должны вырваться отсюда! Да! Заработало! Толкнули! Спасибо тебе, Господи. Как вы, а? Почти достало. Получилось! Не хотел бы я там оказаться. В Д6 сюда! Это еще что? Черт! Темно, как у негра дома. Ладно, давай посмотрим, что там. Десантируемся. Так, мы прорвались, но это полдела. Впереди самое серьезное. Ульман, ты командуешь штурмовой бригадой. Борис, Степан, вы прикрываете этого шута. Артем, Володя, вы со мной. За дело. Да давай, давай же! Ух ты, какая любопытная штуковина. Жаль, сломанная. Чтоб тебя, чисто. трубогрыз! А куда нам так торопиться, товарищ полковник? Может, это самое, перекурчик объявим? Такая нервная работа. В аду перекуров не бывает. Всё чисто. Вперед, воины мои. Вас ждут великие дела. Великие дела. Мне кажется, что мой след в истории будет больше похож на мокрое пятно. Тут кто-то совсем новый скелет обронил. Может, возьмем с собой? Ну, на брелки. Ульман, хватит балагурить. Вернемся домой, будешь зубной щеткой сортиры чистить. Да, товарищ генералиссимус, Местечко. так точно. А вот и первое задание. Артем, ну-ка, пощелкай выключателями. Черт, проклятие! Не, я не пойду. Там А темно и Б страшно. Вот дерьмо. Эй, поаккуратней с выражениями, солдат. Это не выражение. Это сама субстанция. И я в нее вляпался. Но это на счастье. Нет, это дурная примета. Если тут есть помет, значит его кто-то метнул. Держать линию. Что ж, лучшая оборона — это нападение. Владимир, Артем, не суйтесь в пекло! За мной! Ха!
Все спокойно. Товарищ полковник! Не могу сражаться в такой рабочей обстановке! Но тут воняет так, что уже нюх отбило! Это от твоих шуток. Умрем, красный! Не дрейф, прорвемся. По стакану! Всех преисподней. Дорога. Боже мой, как бесхозяйственно! Это ж сколько грибов-то тут можно насадить! Вперед! Дважды не умирать! Мы их уделали. Надо же. Осторожно. Борис! Что это? За что? Что ж ты? Степан, оставь его. Поздно. Нам пора. Ублюдки косорылые. Боря, памятью твоей клянусь. Не успокоюсь, пока их не изведу. Еще один человек погиб, чтобы помочь мне. Как мне отплатить умершим за их подвиги? Так, впереди насосная станция и резервуар для сточных вод. Надо вскрывать дверь. Дайте мне пару минуток. Покажи класс. Так. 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 Еще секундочку. Готово. Открыто. Надеть противогазы. Ульман, проверь. Чуть что, сразу Ульман. Несправедливо. Все чисто, заходим. Ну и что теперь? Там внизу есть проход. Нам туда. Другого выбора нет. Двинули по-тихому.
сюда! Аккуратнее, мужики, аккуратнее. Проклятие, огонь! Ну и что теперь? Там внизу есть проход. Нам туда. Другого выбора нет. Двинули по-тихому. Огонь! Все сюда! Аккуратнее, мужики, аккуратнее. Проклятие, огонь! Все сюда! Вот она. Эта дверь ведет в Д6. Мы на месте? Похоже на... Сожри меня, упырь. Она закрыта. Что-то я не удивлен. Тут где-то наверняка есть пульт управления. Артем, осмотри комнату, живо. Артем, с тобой все в порядке? Отлично. Мы попробуем до тебя добраться. А ты тоже поищи выход. Удачи!
Артем! Сюда! Слава богу, живой все-таки. Степана убили. Степу. Дьявол! Тише, тише. Что за... Там какой-то звук в тоннеле. Слышите? Что-то на нас идет оттуда. Так. Это еще что? Похоже на автоматизированную систему. Я пойду гляну, что это. Дрянное у меня чувство по поводу всего этого. Все чисто. Другого пути тут нет, так что вперед. Следующая остановка — командный центр. Неужели мы нашли вход в легендарный бункер? Я никак не мог в это поверить. Насколько человек отдали свои жизни, чтобы мы получили доступ к последним ракетам? Стоило ли это их жизней? Противогазы, быстро! Артем, возьми мой запасной фильтр. Эй, поаккуратней там. 20 лет без техобслуживания не всякая советская военная техника вынесет. Под ноги смотрите. Тебя тоже касается, Артем. Что-то все слишком просто. Центр управления должен быть где-то тут. Осталось его найти. Ульман, Владимир, будьте начеку. Никогда не знаешь, чего ждать. Артем со мной. Есть, товарищ главный командир. Знаешь, так я примерно все себе и представлял. Со времен моей службы в армии ничего не изменилось. А этот комплекс будет постарше меня. Так. Тут наверху должны быть воздушные фильтры на экстренные случаи. Раньше все строили на века. Думаю, система все еще работает.
Упырье вымя! Свет отрубился! Эй, Мельник, что случилось? Да ничего хорошего. Перехвалил технику. Теперь придется запускать систему вручную. Там где-то есть запасная пусковая система. Поднимись-ка на тот мостик. Потом объясню, что делать дальше. Артем! Там должны быть 4 стартера! Чтобы завести этот хренов агрегат, сначала надо открыть все кожухи. Отодвинь крышки! Жми на кнопку по сигналу! 3-я кнопка! Вторая! Четвертая! Вторая! Третья кнопка! Четвертая! Еще немного! Первая кнопка. Четвертая не работает. Проклятие. Первая кнопка. Четвертая. Еще немного. Ну, с Богом! Давай к нам! Ура! Слушай мою команду! Все на платформу! Ух ты! Ну ты скоростной! Иди в большой спорт! Давай, пуск! Ничего не выходит! Давай же, еще раз! Ай, безнадега! Проклятие! О, прямо как в старом добром кино! Эй, полковник, что случилось? Все в норме. Артем, уходим. Хватит играть с аппаратурой. Давай! Слава богу, нам не надо спускаться до самого низа. Чую, там что-то неладно.
Ульман, налево. Профессор направо. Артем, прикрываешь меня. Если все карты составлены верно, нам туда. Но как нам ворота открыть? Есть идеи? Артем! Отлично, парень. Теперь тихо. Пошли. Сюда. Ульман, держи дверь. Владимир, это твоя тема. Что тебе нужно? Дай-ка соображу. Инструкция А-124, третья страница. Панель ДС-22. Ах да, вот же она. Товарищ полковник, что там на экране? Великолепно. Нет, не зря я учился всей этой ахинее в армии. Товарищ полковник, экраны как? Железная память, Володь. Я всегда говорил, что от армии должна быть какая-то польза. Заработало! Ай да оборудование! Так, а теперь займемся ракетами. Первый уничтожен. Второй не боеспособен. Третий не боеспособен. Да быть этого не может! Вот он! Один есть! Сейчас я выцарапаю из него всю информацию. Отлично. Какого дьявола? Что произошло? Твою мать! Резервная батарея села. А что с основным питанием? Ну, кажется, реактор выключен. И отсюда нам его не запустить. Придется спуститься на самое дно и стартануть его вручную. Судя по схемам, ничего сложного. Там все на автомате. Пойдет как по маслу. Издеваешься, что ли? Как ты собрался вниз-то спускаться? Ну, там лифт вроде есть, этажом ниже. Проблема в том, что нам придется тут все отключить, даже аварийное освещение, чтобы ему напряжения хватило. Если другого выбора нет, давай так. Спасибо, Володя. Будь здесь. Следи за приборами. Мы быстро. Артем, Ульман, за мной. Проклятье. Знал ведь, что так легко ничего не пройдет. Ульман, вернись к Володьке, прикрой его. Если что случится, я отправлю Артема. Ну, удачи всем.
Дьявол. Лифт-то здесь. Дверь заперта. Придется идти в обход. Вперед, но аккуратно. И при... Ага, вот он. Надеюсь, он еще работает. Раз. Народы метро. Мы те, кого вы зовете ревителями, наблюдателями. Вы приступили запретную черту, и теперь познаете наш гнев Ульман, хорош дурачиться, товарищ полковник. Отсюда, оказывается, можно лифтом управлять. Поехали. Невидимые наблюдатели. Да как можно в них верить после того, как этот шут так загадил поляну? Удачи вам, мужики! Будем за вас болеть! Мы опускались в самое чрево древней цитадели, и меня било зноб. Мы были в шаге от обладания мощнейшим из оставшихся на земле оружий. Имели ли мы право воспользоваться им? Товарищ полковник, вам сейчас надо в реакторный зал попасть. Главный реактор стоит прямо по центру, рядом с пультовой. Спуститесь на лифте до первого этажа, а там по лестнице наверх. Найдите главный пульт, дальше я все объясню. Господи Иисусе, какого... А теперь-то что? Володя, видел бы ты это. Артем, теперь держись. Артем, гранаты оставим тут. Рядом с реактором их использовать все равно нельзя. Эта мерзость на полу наверняка ядовитая. А тут еще и газ. Нас так надолго не хватит. Ты сука!
лестнице, без дураков. Оно опаснее, чем кажется. Странно говорить, но... Я думаю, мы сейчас на пороге ада, и встречает нас лично сатана. Артем, давай ко мне. Где ж у него кнопка? А. Получилось. Слышишь? У нас получилось. Кто бы сомневался. Товарищ полковник, там все автоматизировано. Просто вводите команды. Легко сказать. Ну что за бардак? Так, ладно. Запуск реактора. 1, 2, 3, 4. Вроде ничего сложного. Построено для дураков. Вот сейчас и проверим. Товарищ полковник, мощность на четверть, а надо на полную. Чертям свинячим. Лучше у нас уже все равно не получится. Что за дьявольщина? Эта дрянь еще и сопротивляется. Да что за ересь? Проклятье. Система ручной активации, гидравлика. А, черт. Артем, теперь задание на 1 000 000. Видишь там кран под потолком? Забирайся в кабину. Это резервная система активации. Там есть захваты и манипуляторы. С ней мы сможем поднять стержни. Ты дуй туда, и я отвлеку эту тварь. Ну, сейчас или никогда. Извлечение стержня. Есть половина мощности. Достигнута контактная зона. Внимание! Извлечение стержня. Три четверти! Ну, киска, ну еще капельку! Достигнута контактная зона. Внимание! Извлечение стержня. 100%! Сейчас, ребята, минуту! Артем, тут люк! Давай сюда! Мужик! А? Полковник наш! Мужик!
Сейчас, ребята, минуту! Артем, тут люк! Давай сюда! Полковник наш! Мужик! Внимание! Опасность столкновения. Движение заблокировано. Будь оно неладно. Лифта мы прощелкали. Слава советам, раньше всего строили с запасом. Тут есть еще один. Пошли сюда. Вернемся позже и закончим это дело. Сначала давай разберемся с твоими черными. Все правильно, товарищ полковник. Этот лифт вас прямо на станцию поднимет. У нас тут все под контролем, пока вроде все пашет. Возвращайтесь в точку старта. Ульман ждет вас там с подарочком. Ты только оглядись, Артем. Это же наше наследие и наше будущее. Невозможно представить себе, какую власть дает своему хозяину это место. Какую силищу. Мы сможем огнем и мечом отвоевать свое место под солнцем. Снова стать повелителями земли. Мы перестанем жить и дохнуть в подземельях, как крысы. Будем строить дома до небес. А в метро спускаться только, чтобы домчаться от одного конца города до другого. Слово «человек» снова звучать гордо. «Мы отвоюем наш мир огнем и мечом», — Мельник произнес эти слова, но я будто бы уже слышал их от Хантера. Огнем и мечом. Но разве не так мы однажды уничтожили тот прекрасный мир? И вот огонь был в моих руках. А вон и Ульман. Скажите, товарищ полковник, а кто сильнее, вы или Супермен? Гори в аду со своими шутками. Видел бы ты создание, которое живет там, внизу. Ну ладно. План действий таков. Мы с Артемом выдвигаемся в Останкино. Попытаемся забраться на башню. Дадим вам координаты и будем корректировать огонь. Ты останешься здесь, прикроешь Володю. И попробуй достучаться до наших, чтобы прислали подкрепление к башне. Ну, храни вас. Ну, в кого вы там верите?
Полагаюсь я только на себя и на вас. Всем остальным плевать и на нас, и на то, что мы тут человечество опять спасаем. Сойдя с поезда,